이어서 지금부터 한러 외교장관 회담 결과 언론 발표를 시작하겠습니다. Итак, позвольте начать заявление для прессы по итогам переговоров министров иностранных дел Республики Корея и Российской Федерации. 먼저 정의용 외교장관께서 말씀하시겠습니다. Сначала выступит министр иностранных дел Республики Корея Чон Ий-он. 누르면 돼요? 안 눌러도 돼요? 라브로프 장관님, 그리고 기자 여러분, 라브로프 장관님의 한국 방문을 다시 한번 진심으로 환영합니다. 오늘 회담에서 나는 라브로프 장관님과 양국 관계 발전 방안과 한반도 정세에 대해 심도 있는 협의를 하였습니다. Уважаемый господин министр Сергей Лавров, уважаемые представители СМИ, еще раз искренне приветствую господина министра Республики Корея. На сегодняшней встрече мы с господином министром подробно обсудили меры развития двухсторонних отношений и текущее положение на Корейском полуострове. 우리 두 장관은 지난 4년간 5차례 한러 정상회담이 개최된 것을 포함하여 고위급 교류가 활발히 진행된 것을 평가하였습니다. 또 코로나19 상황이 안정되는 대로 푸틴 대통령의 방안이 조기에 실현될 수 있도록 함께 노력해 나가기로 하였습니다. 정상 외교 외에도 정부, 의회 간 고위급 교류 협력을 계속 활성화해 나가기로 하였습니다. Мы с господином министром высоко оценили активные обмены на высшем уровне и высоком уровне, и прежде всего проведение 5 встреч на высшем уровне на протяжении последних 4 лет, и договорились прилагать усилия для скорейшей организации визита президента Путина в Республику Корея, как только стабилизируются обстоятельства, связанные с COVID-19. Помимо встречи на высшем уровне, мы сошлись во мнениях о необходимости расширить межправительственные и межпарламентские контакты и сотрудничество на высоком уровне. 우리 두 장관은 2017년 문재인 대통령과 푸틴 대통령이 양국 간 실질 협력의 틀로서 합의한 9개 다리 분야의 협력을 꾸준히 이행해 나가기로 하였습니다. Мы с господином министром договорились устойчиво проводить сотрудничество в сфере 9 мостов, что стало основами двустороннего практического сотрудничества в результате договоренностей между президентом Мун Чже Ином и президентом Путиным в 2017 году. 특히 작년 한러 양측이 체결한 계약에 따라 총 6조 원 규모의 LNG 쇠빙선 바지선을 건조하는 것을 포함하여 조선 분야에서 협력이 확대되고 있는 것을 높이 평가하였습니다. 또한 한국 기업들을 위한 연해주 산업단지가 연내 기공식을 갖고 한러 경업의 상징이 될 수 있도록 함께 노력하기로 하였습니다. В частности, высоко оцениваем расширение сотрудничества в сфере судостроения, включая заключение в прошлом году контракта на строительство танкеров СПГ ледового класса и плавучих терминалов на сумму 6 триллионов корейских вон. Мы договорились оказывать всяческое содействие для проведения в текущем году церемонии закладки первого камня корейско-российского индустриального комплекса в Приморском крае, что станет символом двустороннего экономического сотрудничества. 현재 진행 중인 한러 서비스 투자 FTA 협상을 가속화하여 조속한 체결이 이루어지도록 협력하기로 했습니다. 아울러 금년도 11월 울산에서 제3차 한러 지방협력 포럼이 성공적으로 개최되어 지자체 차원에서도 폭넓은 교류 협력이 지속될 수 있도록 지원하기로 하였습니다. Мы будем продолжать тесное взаимодействие для ускорения процесса переговоров по соглашению о свободной торговле в сфере услуг и инвестиций и скорейшего его заключения. Наши страны договорились оказывать содействие для успешного проведения 3-го форума межрегионального сотрудничества в городе Ульсан в ноябре этого года, что будет способствовать устойчивому поддерживанию активных обменов и сотрудничества на региональном уровне. 우리 두 장관은 전 세계적 도전 과제인 코로나19 극복에 있어 연대와 협력이 무엇보다 중요하다는 공동 인식하에 양국 간 방역, 보건 협력을 확대해 나가기로 했습니다. 우리의 동북아 방역, 보건 협력체 구상에 대한 러시아의 적극적 참여를 높이 평가하는 가운데
양측은 3월 30일 개최되는 참가국 간 협의를 통해 협력 내실화를 위한 대표 사업 발굴과 이행을 위해 협력해 나가기로 했습니다. Исходя из общего понимания важности солидарности и сотрудничества мирового сообщества в преодолении глобального вызова COVID-19, мы договорились наращивать двустороннее сотрудничество в области карантинно-эпидемиологических мер и здравоохранения. Мы высоко ценим активное участие России в корейской инициативе по сотрудничеству для контроля инфекционных заболеваний и здравоохранения Северо-Восточной Азии. В этой связи в рамках заседания, запланированного на 30 марта, мы договорились поддерживать сотрудничество для определения и реализации ключевых проектов, наполняющих содержанием наше взаимодействие. 한러 양국은 한반도 평화 프로세스 진전을 위해 앞으로도 각 급에서 긴밀한 소통과 협력을 지속해 나가기로 했습니다. 우리 측은 한반도의 완전한 비핵화와 항구적 평화 정착을 위한 러시아 정부가 여러 제안과 함께 남북관계 증진 및 한반도 평화 프로세스를 일관되게 지지해온 것을 평가하고 앞으로도 러시아가 건설적 역할을 계속해 줄 것을 당부했습니다. Республика Корея и Российская Федерация будут поддерживать тесное взаимодействие на всех уровнях для продвижения мирного процесса на Корейском полуострове. Корейская сторона высоко оценивает ряд предложений правительства России для установления прочного мира и полной денуклеаризации Корейского полуострова, а также неизменную поддержку в укреплении межкорейских отношений и мирного процесса на Корейском полуострове. Мы выразили надежду на конструктивную роль России в этом вопросе и в дальнейшем. 우리 측은 한반도의 완전한 비핵화라는 목표를 조기에 달성하기 위해 우리 정부가 여러 노력을 경주하는 가운데 북한이 단거리 탄도미사일로 보이는 발사체를 발사한 데 대해 깊은 уре를 표명했습니다. Корейская сторона выразила глубокую обеспокоенность из-за пуска Северной Кореи, похожей на баллистические ракеты малой дальности, совершенного сегодня утром в условиях, когда корейское правительство прилагает всяческое усилия для скорейшего достижения цели полной денуклеаризации Корейского полуострова. 북측이 2018년 9월 남북 정상 간 합의한 대로 한반도를 핵무기와 핵 위협이 없는 평화의 터전으로 만들어 나가기 위한 우리의 노력에 계속 함께 해줄 것을 당부하였습니다. Мы выразили надежду неизменно поддерживать наши усилия, чтобы создать на Корейском полуострове мирное пространство, свободное от ядерного оружия и его угроза, как главы Южной и Северной Кореи договорились в сентябре 2018 года. 오늘 회담을 통해 우리 두 장관은 한러 미래지향적 협력 관계를 더욱 발전시켜 나가는 여정에 적극 협력해 나가기로 했습니다. 또한 우리의 신북방 정책을 통한 러시아와의 협력이 유라시아 평화와 공동 번영에도 크게 기여할 것이라는 데에 인식을 같이 하였습니다. В ходе сегодняшней встречи мы, министры двух стран, подтвердили готовность активного сотрудничества на пути дальнейшего продвижения корейско-российского сотрудничества, направленного в будущее. И мы пришли к общему мнению, что сотрудничество между нашими странами в рамках новой северной политики будет значимым вкладом в достижение мира и всеобщего процветания Евразии. 감사합니다. Спасибо. 감사합니다, 장관님. 이어서 라브로프 외교장관께서 말씀하시겠습니다. Уважаемые дамы и господа, мы провели с министром иностранных дел Республики Корея Чон И Йоном конструктивные, содержательные и очень полезные переговоры. 존경하는 외교빈 여러분, 안녕하십니까. 저는 오늘 정의연 대한민국 외교부 장관님과 함께 건설적이며 내실이 있고 또한 매우 유익한 회담을 가졌습니다. В прошлом году мы отмечали 30-летие со дня установления дипломатических отношений между нашими странами, и в знаменовании этого юбилея по решению президентов двух стран, президента Путина и президента Мун Чже Ина, проводится специальное мероприятие «Год взаимных обменов». 작년에 러시아와 한국이 수교 30주년을 맞이했습니다. 이 뜻깊은 날을 기념하기 위하여 우리
블라디미르 푸틴 러시아 대통령과 문재인 대한민국 대통령의 합의에 따라 상호 교류 해역 대규모 공동 사업을 진행하기로 했습니다. Вчера мы посетили вместе с господином министром красочную церемонию, посвященную открытию года взаимных обменов, и символически объявили этот год открытым. 어제 저와 정의용 장관님께서 손대한 상호 교류 해역 개막식에 참여했습니다. И сама церемония, на мой взгляд, символизировала ту близость, которую испытывают друг другу, взаимную тягу, которую испытывают народы наших стран друг к другу, и качественно новый уровень отношений, который за эти десятилетия сложился между нашими странами. 이 개막식은 우리 양국 군민 간의 친근한 또한 가까운 느낌을 상징적으로 표명했습니다. 뿐만 아니라 그동안 우리 양국 간의 국가 관계는 새로운 단계로 격승했습니다. Республика Корея – один из наиболее значимых партнеров Российской Федерации в Азиатско-Тихоокеанском регионе. 대한민국이 아태 지역에서 러시아의 제일 중요한 파트너국들 중 하나입니다. Мы с удовольствием констатировали динамичный и поступательный характер наших двусторонних связей. 우리는 양자 관계가 점진적으로 또한 역동적으로 발전해 나가고 있는 점에 대하여 만족감을 표시했습니다. Мы подтвердили высокий уровень политического диалога и подтвердили настрой на дальнейшее расширение и активизацию контактов, в том числе между президентами и по линии правительства. 러한 정책 대화의 높은 수준을 확인했습니다. 정상급 회담과 또한 정리급 회담을 포함하여 모든 급에서 양자 접촉을 보다 확대하고 활성화하겠다는 의지를 확인했습니다. Наши партнеры подтвердили переданное в прошлом году президенту Путину приглашение посетить Сеул с визитом, условили, что как только позволит эпидемиологическая обстановка, мы вернемся к этому вопросу. 한국 측이 블라디미르 푸틴 러시아 대통령께서 한국을 방문하도록 초대를 다시 한번 재확인했습니다. 코로나를 둘러싼 상황이 안정화되면은 이 반한 문제를 다시 논의하기로 결정을 내렸습니다. В сфере торгово-экономического сотрудничества в прошлом году наблюдался спад по причине коронавирусной инфекции. Однако сегодняшнее обсуждение показало, что имеющиеся планы позволят быстро эту тенденцию обратить вспять и вернуться к наращиванию товарообмена. 돈상경제 협력에 있어서는 코로나 상황으로 인하여 상호 교역량이 감소되었다는 사실을 표시했습니다. 그러나 오늘 회담 결과로 우리의 모든 계획을 실현해 나가면은 이 부정적인 추세를 되돌리고 우리 교역량 회복을 할 수 있는 것을 볼 수 있었습니다. Эти планы, в частности, связаны с выдвинутой президентом Мун Чже Ином концепцией 9 мостов. Мы высоко оценили сотрудничество, которое в этих рамках у нас развивается, включая взаимодействие в сфере железнодорожных перевозок, поставок энергоносителей, атомную энергетику, судостроение, здравоохранение, медицину. 특히 문재인 대통령께서 소개하신 나인브리지 구상을 또한 이 구상에 따라 이루어지는 협력을 높이 평가했습니다. 양국이 이 구상에 따라 철도, 운선, 에너지, 원자력, 초선, 보건, 의료 등 분야에서 협력을 합니다. Осуществляются ли, готовятся к реализации масштабные проекты по инвестиционному сотрудничеству на Дальнем Востоке и в арктической зоне Российской Федерации. Ведутся переговоры о создании Российско-Корейского инвестиционного фонда объемом до $1 миллиарда. 이미 러시아 극동 지역과 러시아 북극 지역에서 실현 중이거나 준비 중인 대규모 사업이 있습니다. 러시아 직접 투자 펀드는 한국 측 파트너들과 10억 달러에 달하는 공동 투자 펀드를 만드는 것에 대한 논의를 하고 있습니다.
Эти и другие вопросы составят повестку дня очередного заседания Межправительственной комиссии по торгово-экономическому сотрудничеству, которое должно состояться до конца этого года в Сеуле. 이 모든 문제는 올해 내에 서울에서 개최될 예정인 로한 공동경제과학기술위원회의 안건으로 나올 것으로 보입니다. Премьер-министр Республики Корея имеет приглашение от председателя правительства Российской Федерации принять участие осенью этого года в международном форуме «Открытые инновации», который состоится в Москве. 러시아 정리님이 한국 정리님께서 올해 가을에 모스크바를 방문하여 열린 혁신이라는 모스크바 국제 이노베이션 포럼에 참여할 초대를 받았습니다. Ну и, конечно же, как сказал мой коллега, мы связываем большие надежды с проведением очередного межрегионального форума в этом году. 또한 장관님께서 이미 언급하신 것처럼 우리는 올해 개최될 예정인 로한 지방협력 포럼에 대한 큰 기대를 가지고 있습니다. Большое внимание мы уделили преодолению последствий пандемии и обеспечению санитарно-эпидемиологического благополучия наших граждан. 코로나 팬데믹 여파를 극복해나가며 양국 국민의 복지를 보장하는 데 큰 관심을 두며 논의했습니다. Особо отметили подписанное в ноябре прошлого года соглашение между Российским фондом прямых инвестиций и корейской компанией GL Rafa о запуске производства на территории Республики Корея российской вакцины «Спутник Ви», в том числе в перспективе и для поставок этой вакцины в третьи страны. 이와 관련하여 작년 11월 러시아 직접 투자펀드와 GL 라바 한국 기업이 한국에서 스푸트니크 B 러시아 백신 위탁 생산에 관한 계약서를 체결한 점은 또한 이 백신을 제3자국으로 수출할 점은 각별히 강조했습니다. Приветствуем интерес корейских партнеров к развитию нами медицинских кластеров на острове Русский и в рамках Сколково. 우리가 추진하고 있는 루스키 섬과 또한 스콜커바에서 국제 의료 클러스터라는 사업에 한국 측이 관심을 두고 있는 것을 환영합니다. Из международной проблематики особое внимание уделили ситуации на Корейском полуострове и в целом в Северо-Восточной Азии. 국제 해난들에 대해서 말씀드리자면 한반도 전세와 동북아 전세에 역점을 두었습니다. И Москва, и Сеул сохраняют приверженность скорейшему возобновлению переговорного процесса между вовлеченными сторонами в интересах прочного урегулирования всего комплекса проблем этого региона. 러시아와 한국은 영내 문제 전부를 확실하게 해결하기 위하여 모든 관련국 간의 협상 프로세스가 가능한 한 빨리 체결되어야 한다는 입장을 계속 유지하고 있습니다. Подчеркнули важность усилий по поддержанию в Северо-Восточной Азии, включая, конечно же, Корейский полуостров, мирной, стабильной обстановки, что подразумевает отказ сторон от продолжения гонки вооружений и наращивания военной активности в любых формах. 한반도 물론 동북아시아 지역에서 평화와 안전을 유지하기 위한 노력이 중요하다는 점을 특별히 강조했습니다. 이에는 모든 관련국들이 군비 경쟁과 모든 종류의 군사 활동의 활성화를 포기해야 한다는 것도 포함되어 있습니다. Ну и обменялись оценками о положении дел с продвижением соответствующих многосторонних инициатив по упрочению сотрудничества в Северо-Восточной Азии в различных областях. Здесь есть интересные идеи и у наших корейских друзей, и они оценили те предложения, которые Россия продвигает. 동북아시아에서 많은 분야에서 협력 강화를 위한 다자 협의체에 대한 의견을 교환하였습니다. 한국 측이 이에 관한 많은 흥미로운 제안을 발표를 했습니다. 또한 우리가 가지고 있는 제안을 평가했습니다. Мы обменялись мнениями о развитии нашего взаимодействия в международных организациях, прежде всего в ООН, группе 20, а также в рамках диалоговых структур в Азиатско-Тихоокеанском регионе. UN G20 정상회담 동북아시아 대화 메커니즘 내에 양자 협력에 관한 의견을 교환하였습니다.
говорили в частности о нашем сотрудничестве в рамках восточно-азиатских саммитов и других структур, которые созданы в контексте асиано-центричной региональной архитектуры безопасности. 아시안 위주로 안보 체제 내에 구성되는 동아시아 정상회의와 같은 이런 다자 협의체에 대한 이야기를 나누었습니다. У нас обоюдный интерес к тому, чтобы продолжать активно участвовать в этих открытых, как сейчас принято говорить, инклюзивных форматах. 이러한 개방성이 있는 또한 포용적인 기관의 협의체에 참여하는 데 관심을 가지고 있습니다. Мы условились также продолжать и наращивать взаимодействие между двумя министерствами иностранных дел. У нас разветвленная сеть контактов на разных уровнях, и их дальнейшему углублению будет способствовать подписанный только что план обменов между внешнеполитическими ведомствами на текущий и следующий год. 또한 러시아와 한국 외교부 간의 협력을 보다 강화하기 위하여 노력을 계속하기로 했습니다. 현재 양국 외교부 간의 다양한 급에서 협력이 또한 접촉이 이루어지고 있습니다. 오늘 저와 정의용 장관님께서 서명한 교류 계획서는 이 접촉을 활성화하는 데 도움이 될 것입니다. Переговоры были весьма полезными, как я уже сказал, своевременными, и я рассчитываю на продолжение наших контактов в рамках визита господина министра в Москву, и я передал ему соответствующее приглашение. 이미 언급했지만 오늘 회담이 유익한 회담이었습니다. 우리 정의용 장관님께서 우리 접촉을 계속하길 기대하고 있습니다. 특히 장관님께서 모스크바를 방문할 때 우리의 대화를 유지하길 기대하고 있습니다. 이와 관련한 조대를 장관님께서 이미 전달했습니다. Спасибо. 감사합니다. 감사합니다. 라브로프 장관님. 이제 이것으로 한러 외교장관 회담 결과 언론 발표를 모두 마치겠습니다. 감사합니다.